Здравствуйте, здравствуйте. Хотел бы вас в новости спросить, что в России происходит. нынче. раз, два, переключили. Все хорошо в России. А что это хорошо? Я вот это что-то не понял. Последние новости тут смотрю. Говорят, что граждане Российской Федерации курорт устроили в аэропортах. Что случилось? Говорит даже на руководителях... военные действия. Военные действия идут. Вот, например, над Украиной вообще 11 лет самолеты не, не летают. Летаю, Забыли, нет, что даже. такое самолет. Так у нас, знаете, а? недалеко расстояние. А, а вы где-то там укусила эта мочка, да? Слегка. Что-то там где-то задержали рейс, вы уже быстрее. О, -о, о Здорово! А у самих развалилась страна, 20% не контролируют. О, зато в России где-то там рейсы задержали. Стоп, стоп, Я помню, вы в прошлый раз говорили, что тут до 35%. Сейчас вы 20% сказали. Видите? Что за 30%? Не, я такого никогда, никогда не говорил. Ну, мне кажется, 20%. Да. Но Ну, это всем известный факт, 20% процентов а, части. а можно вопрос спросить, вот такой, может, вы ответите. А какой, как, сколько процентов, сколько процентов у вас было захвачено, захвачено вами, Украины, начиная с 2022 -го года? Какой процент? Я не помню. Ну, 20% это начиная с 2014 -го года. С этим я с вами согласен. А вот с 2022 -го года сколько. Не помните, а, ну ладно. Вы, мы... А сколько, сколько взяли с 2022 -го года? Ну, посмотри на карту. ну ладно, никто не знал. Ну, там все понятно. Ну, что-то там, там, ну, там, ну, там ну, отхватили что какой-то. Пон... Ну, дело вот не в территории. А а, да я понял, не проценток. А вот я вот слышал: вот эти военные политологи, эксперты, как ваши, так и наши. Кстати, у вас тоже бы начали говорить. А я слышал, что если Путин дал Украину, если с такими темпами, темпами, как он работает, он должен, как бы сказать, войти на границы Украины, если я не ошибаюсь, через 220 лет. Вы знаете, что такое арифметическая прогрессия? Так я ж не знаю. Знаете? Я эксперту Арифмати... слушаю. Арифметическую прогрессию вы... Такое в школе вам не рассказывают. Да ну, слышал я, ну при чем здесь арифметическая Ну вот сейчас идет арифметическая прогрессия. Вот смотрите, да. это в мае захватили больше, чем в апреле. Ага. Насколько в, больше? В июне, в июне, ну там больше, намного а, больше. больше. да, в, два раза, в два раза больше. больше да. В июне больше, чем в мае, да, а, больше а, в июле, а в июле больше, чем в июне. А, а, а больше сколько? Не помните все-таки. Ну, от 2 раза 50%. до 50%, ну, от 50% до 100%. Ого, ну, значит, больше. уже, так я не понял. Ага. Ну, ладно, продажи, ну, ладно вы Слушайте, ладно, такое дело. Слушайте, а вот вы скажите: вот если бы вы были президентом Украины, вот ваши действия. Ну, к примеру, ну, даже не хочу сказать 14. Нет, давай с 19 -го года. Вы президент Украины с 19 -го года в Ваши действия. Я бы договорился с Путиным. Вот вы бы договорились, правильно? А слушайте, если бы договорились, а, а как, вот меня интересует как, потому что договориться такое дело, а вот именно как? Да он бы и договорился, вам не дают договориться. Не, ну я же понял, я ж понял. Ну, ну как? как договориться? Просто пойти на условия. Ну очевидно, что ваша победа, она не предусмотрена даже вашими заокеанскими живодерами. И как минимум, ваше руководство это знает. Да. Но, ну, может быть, вам они поют одну песню, а сами знают, знают другую. Да, вы не глупый человек. Понимаете, что вы задуманы как сакральная жертва, еще в 2014 году, если не раньше. Ну, вы знаете, я вы бы... это вы понимаете. Вы знаете, я бы мог как бы с вами согласиться. Только вы знаете, я. Сейчас начну вопрос, вы скажете, что я перепрыгиваю с одной темы на другую, значит, такое-то. Я хочу единственное вас спросить. Если понимать, что страна Украина задумана как сакральная жертва, если руководство ваше не глупое понимает, то, естественно, надо просто договориться, пойти на условия, а иначе удачи не видать. Вот а так. какие условия? Вот хорошо, я не буду возражать. Путина озвучил их несколько раз. А вы можете меня озвучить? Путин что озвучил? Еще раз. Но ну, вы же как президент Украины. Нет, геноцификация, залезть под веник и не отсвечивать, отдать вот эти вот территории, которые внес, внесены в Конституцию России. Все. А. Это, вот, это, вот пошли, это последний вариант. До этого был Минск один, можно было договориться. Потом был Минск-2, потом Стамбул, потом Стамбул, вот сейчас. А -а -а. Опять не хотят договариваться. Каким-то крежетом договариваемся насчет двухсотых, да насчет пленных. Ага. Ну хорошо, я, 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 я понял. Слушайте, а вот если вы вот это подпишете вот эту договоренность, как вы скажете, можно ли тут же президента Зеленского садить? Если он бы подписал. Вас лично, не Зеленского, сейчас вышел Зеленский. А, вы, вы думаете народ разорвет? Нет, не разорвет, а у вас на закон. А у вас по закону все. Нет, с только. Чуть, вот, чуть Януковича не взорвали, а Зеленского в живых оставили. Ну, вы понимаете, тут такое дело, я вам объясню. Януковича еще не было практики. Значит, он как, каким-то образом, как бы слиня. У нас еще не было практики. А как вы думаете, его поставили в живых? Или все-таки вот этот порасик? помните, тут, тут, тут он какие-то клич какой кидал. А, тут... идем Идем на эту блядь, на банк, то только, только не материть. Я, я, я вас прошу не материть. Дело в том, что вы понимаете, а, ну, ну, не материка, ну, это. ну, вы сказали бы д женщина легкого поведения. Ну, слушайте, а. это же я имею вы знаете, Януковича бы нет. Понимаете, если бы понадобилось Януковича уничтожить на территории Российской Федерации, поверьте, это не очень тяжело. А на, на территории Российской Федерации. Ага. Ну а потом-то это уже, как говорится, ложка дорога к обеду, а это уже все неинтересно. Ну видите... Теперь, э, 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 теперь э, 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 его уничтожить, э, ничего не изменится. Вот э, если бы тогда было выгодно его уничтожить на территории Украины. А сейчас... сейчас ну никак... как, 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 как сказать, как сказать, тут вы понимаете, дело в том, что... <полагающий> э -э вот можно я вам вопрос, вы попробуйте мне ответить. Вот если я... бы его уничтожили на территории Украины тогда, когда хотели уничтожить, тогда бы его бы, как бы он был бы отстранен от власти по конституции, да там. Там смерть, болезнь, там Да нет, вы, это, не надо Конституцию, вы и так там мешать А я вот хочу вас спросить. А Конституция не нужна на Украине? Нет, Украина, ну вы же как бы подчеркиваете Конституцию, я сейчас начну вопросы задавать, а вы сейчас в лужу. Зачем? Я иначе хочу спросить. А вы не знаете, вот при каком президенте Украины Путин напал на Украину? Путин напал на Украину при каком президенту. Ну хорошо, давайте мы, да мы вам слово. Да еще, да еще, наверное, при исполняющем президента вашим Турчиновым. Почему? Отжали Это, у вас не, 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 Крым. По, по, а по, знаете, почему? почему отжали у вас Крым? Почему? Опять же, ваши мы майданутые. Если бы думали бы по чуть-чуть. Смотрели бы чуть дальше своего носа, когда еще ну, я, был в Донбассе я, был я. полный порядок, минуточку. Здесь бы они не, вскараб, не вскарабкались на трибуну, не начали бы такие лозунги кидать. Вот было бы здорово, если бы Натовский флот пошел бы в Крым. Вот было бы здорово, если бы черноморский флот свалил бы из Крыма. И наше руководство, конечно, поняло, к чему дело идет. Ну, я же не буду говорить, и, надо ли надо. Ли? И... Я же не буду говорить, надо ли натовскому плуту и... входить в Крым. Я же не буду говорить, это другое. Ему вообще не надо входить в Крым, и он бы не входил. Ну, суть не в этом. Так я ж... два... я... Нас Там... бы выдавили из Крыма, это очевидно. Так, так еще раз хочу спросить, так при каком президенте Украины Путин напал на Украину? Я, я... я тебе уже сказал. Еще я... при Турчинове. В этом вы уверены? Я тогда спрашивал, так не уверены. Вы уверены в этом? Слушайте, а вот скажите, там есть медаль за возвращение Крыма, подписана Министерством обороны Российской Федерации. Вы же это знаете. А какое там число есть? Говорят, 20-е. Боже мой, а вы не Апрелия? посмотрели а 20-е? 20-е 20 я сейчас не помню. Это 20-е, вы, вы хорошо помните, да. 20-е, 2-е, 18-е. То операция началась 20-го числа и 18-е. Даже Путин вот это сказал, что ну что это стоит. Было это, просто начало 20-го апреля стали организовывать да при чем 20 апреля? Был, был создан отряд самообороны. Да при чем 20 апреля? Это 20 февраля 2014 года. Ой, февраля там. Да. И... Слушайте, а вот, вот я вот тоже хочу спросить, вы, наверное, что же, наверное, смотрели? А когда началось, был, как бы изготовилась вот эта медаль? Вы не помните когда? Но я когда я ее изготовил. А вы не смотрели, да? Ну, там что написано, Не, на медали не написано. Но вы понимаете, что если медаль, надо как-то тендер сделать, а, деньги выделить, тендер. монетный двор дать. Там на 2 миллиона чем было выделено денег, напечатано. А... я же не отрицаю, я же не отрицаю, что у вас, мы знали, что. Да подождите, Жизнь... ну подождите. Дайте я сейчас скажу, давайте я сейчас скажу, чтобы этот вопрос закрыт. А. Было всем известно, что. Жители Крыма всегда тяготели к России. Да я ж понял, я спрошу. Путин, не, не Путин организовал референдум в Крыму. Да я другими знаю, словами, словами, другими словами, другими словами, Крым у вас отжали у да слушай, да, я ж не убит. Я же тебе с самого начала сказал. Но я себе не убит. ваше руководство, да я ж себе... смотрел бы чуть да. дальше своего носа, я никто Крым не, не Я же тебе не об этом говорю. Я тебе говорю, когда была подана заявка об изготовлении медали. Да ну когда, какая разница. А а Крым как теперь Россия. А, вот и ну, все. Подожди, и ну, процесс подожди. никого не интересует. Ну, результат, результат. Ну, ну подожди, слушай. Вы не спешите, все-таки, как вы думаете, какого числа было? Да, не Ты... знаю, я говорю, процесс-то а вот я, не я, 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 до я вам До сих пор. Результат вам, я вам скажу, Я вам скажу, чтобы вы знали. 17 декабря 2013 -го года. Ну, а хорошо. А будет. вот вы мне скажите, откуда? А знали, когда делали вот это, штамп, печатали, они уже рисунок были, знали 17 декабря 2013 года. Скажите, какой конфликт в 2013 году, 17 декабря, был между Украиной и Россией? Можете мне сказать? Да никакого. Так Вы, у Вы у нас отжали в 1991 году Севастополь, а мы у вас... 4, ага, Севастополь, да. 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 А теперь, а Крым это... А раз. помните вот эту вот... А Бессмер... Вот бессмертную фразу в дом, в это, хотел сказать, дом 2. Брат 2, помните? Фильм? Ой, этом... там, б... Б... Там, б... Б... там бессмертные фразы есть. Вы еще за Крым ответите. Слушай, а вы... вот хочу... Вот я... А вот хочу его спросить. А от кого отжала РФСР Крым? РФСР у кого РФСР. Крым отжала? Ага. У, у это да. Да, до этого было на что? Что? Империя российская. Нет, ну, стоп, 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 <связывания> <связывания> да, да. Я вот как Ленин сказал, Ленин сказал, написал в своих тяжелых трудах, и имморалах, томах, он сказал, что никакого отношения он, когда он стал после революции в он сказал, что никакого отношения он к Российской империи не имеет. Никакие долги, ничего. Он строит самостоятельное государство. Это в этом 17 году он сказал, как бы торжественно объявил... Их, Шановные соседи, вы никаких претензий к РФСР, чтобы не имели. Мы делаем... Это мы... был, Это ну, был ну, как он... я говорю, процент. Да по подожди, ну подожди. Потом, что подожди, долги, да подожди, да подожди. Да подожди. Подожди, ты с долгами сейчас обосрешься. Я вас вот спрашиваю: ну, где же обосрешься? Так я спрашиваю. Я обосрался, везде по кругу. Так я спрашиваю, от кого... Ты это РФ... тонешь в своем. А, слушай, так я, ты, ты, слышишь, вот смотри, какой ты, ты, ты даже бы даже подумал. Смотри, я говорю, у кого РФСР отжала крылья? Видишь, как я тебе вопрос задам. Ну, ты, уже логически должен послушать. РФСР... Российская империя. Так подожди, опять же, ты видишь, как ты логически... Когда РФСР была... Су, родилась РФСР во главе с Лениной. Российской империи уже не было. Ну, мы а обжали у я... Российской империи, и все. А, ну, и опять же... Российская империя исчезла. Ну, ну видишь, какой-то... Я тебе опять же говорю, ты ж видишь, даже тебе подсказываю. Ну, давай, ладно, просвети меня. Просвети меня, После распада образовалась как РФСР, Украинская Народная Республика и Крымская Народная Республика. В с президентом, ему тогда было 37 лет, уже было правительство. И когда Ленин пришел к власти в 17 году, он в, в 18-м году напал на Крым, захватил, убил руководство и присоединил Крым к Российской Федерации. Забей, забей, РФСР, я извиняюсь. РФЦ. Забей, Крымская Народная Республика. А тут ты сидишь как баран, понимаешь? И тут и, ты, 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 что ты знаешь? Ну, что, значит, ну, что и что, и значит, что получается? И что? И что из этого следует? Значит, получается, подожди, значит, получается, получается, что Ленин отвел Крым, захватил. Вы, значит, начали а, а, быть, согласно, да? И стали, под, Подожди, подожди. Начало... Подожди. Подожди, я, я, я это тебе это скажу, я когда я закончу, я скажу это все. Это я... Самая крупная страна и, в мире. И она и больше напоминает. И мы стали с 18... она мало напоминает страну. И ты мне и что пор... звук будешь Самая меня... большая ты страна звук в мире. Выключил. Пошел ты я... ты мне звук будешь выключать? Я еще не. Не выключал тебе звук, не выключал. Я... Звук. Не Теперь подожди. И вы напали вот. 18... Ты и Я не тебя. Не... Вы... Не... И вы напали в 2018 году на Крымскую народную Тубту, вы подтвердили свой фашизм. А я вот когда не помню, почему фашист... Хорошо, когда с больной головы на здоровую. Подожди, Это Подожди. Я вот что-то у меня было... Ты думал, фашизм. Это мы валим памятники тем, кто да боролся бомб... с фашизм. Это мы рисуем нацистские и фашистские кресты на своей. О, как раз как, да? как. Это мы улицы называем именами и фамилиями тех, кто прислуживал Гитлеру, да? Вот, Ладно, давай. А подожди, подожди. Подоел, подоел ты, подо... мне... Подожди, подоел ты мне а уже подойди, подоел. Не спеши, стой, вот так.